плюс антиоксиданты а в критические периоды дольше дольше. не по баночке может по две или ну, по, мы про, проблема со щитовидной железы сейчас будем говорить заболевания щитовидной железы будьте любезны вопросы вопросы э, на э, записочке и тогда будем говорить хорошо значит э, заболевания щитовидной железы могут протекать на фоне неизмененной, то есть нормальной функции щитовидной железы, пониженной функции щитовидной железы, то есть когда гормонов щитовидной железы вырабатываются меньше, и повышенной функции щитовидной железы, то есть когда их вырабатывается больше, чем надо. Или это называется гипертиреоз или тиреотоксикоз. Пониженная, повышенная или нормальная функция. И там, и там, и там возникают заболевания щитовидной железы. Для того, чтобы э, определять степень нарушения щитовидной железы, функции щитовидной железы, исследуются такие показатели, как Т3, Т4, ТТГ и аутоиммунные процессы, то есть антитела. антитела. Нормативы. Нормальными пределами уровня ТТГ в крови являются 0,4 до 4,04 ,4, до 4,0 до 4, микро микро международных единиц в миллилитре крови. Повышение уровня тиретропных гормонов выше, чем 4. Говорит о чем? Если больше идет стимуляция щитовидной железы, значит, о чем говорит? что мало гормонов Т3 и Т4, правильно? То есть это называется гипотериозом или нехватка гормонов щитовидной железы. А если гормона ТТГ меньше, чем 0,4, то это что будет? Гипертериоз или тиреотоксикоз или избыток гормонов щитовидной железы. Дальше, гормоны Т4, общие. Он есть общий, он есть связанный. Мы говорим сейчас про общий. Вот то сейчас в лаборатории, где делаются анализы, там идет расшифровка норматива по всем, и общим, и свободным гормонам щитовидной железы. Общий Т4 норматив 62-142 наномоль на литр, а Т3, общий Т3 это 1,4-2,8 наномоль на литр. Так, рассматриваем э, теперь нарушение функции щитовидной Что еще? Показать еще раз. Сейчас, минуточку. А, нормальный ТТГ 0,4 до 4,0 микромеждинных э, единиц на миллилитр. Нормальные показатели Т4 это 62-142 наномоль на литр. И Т3 это 1,4. 3, 1, наномоль на литр. Антитела не должно быть. Или они даже там 0,100 очень минимально. Тоже, опять же, это Не должно быть антител. Я уже говорила, что, что гормон, щитовидная железа она невидима для иммунной системы. Так, теперь рассматриваем нарушение щитовидной железы, когда гормонов вырабатываются недостаточно. Причем это стойкий и длительный недостаток гормонов щитовидной железы. Называется давление гипотериоз. Крайняя степень проявления гипотериоза у взрослых это микседема. А у детей, я уже говорила, кретинизм. Какие характерны для гипотериоза синдромы? Это, первое, обмен на гипотермический синдром. То есть ожирение, понижение температуры тела, человек все время мерзнет и тепло одевается, зябкость, непреносимость холода, ну и кожные покровы желтушным, а также оттечным. То есть второй большой признак – это отеки. Причем особенные, они называются миксодоматозные отеки. То есть связаны они с тем, что под кожей жировой клетчатки накапливаются э, вещевые вот, э, вещества, вот хондро, э, вот эти хондроитины, глюкозамины, глюкораны, то есть вещества, которые должны на самом деле быть э, в связках, э, должны быть в костях, то есть там, где прочность должна быть. Но происходит выпад их, выпад в межконевую жидкость, в лимфу. И э, это приводит к набуханию ее. И кожа становится очень такой отекшей, набухшей, ригидной, да. И это глаза отекшие, и сверху верхние и нижние веки отутловатые, такие отекшие, одутловатое лицо, большие губы иногда, язык, на котором появляются отпечатки зубов, то есть язык увеличивается по бокам отпечатки зубов, отечности, отеки на конечностях, затруднение носового дыхания, то есть все время плохо дышит нос. Это связано с набуханием слизистой носа. Это храп ночью. Это апноэ во сне. Когда человек дышал, дышал, и вдруг там пауза. Неритмично дышит. Слышали такое, наверное, да? Это нарушение слуха. Тугоухость такая. Связано тоже с тем, что набухают вот эти все слуховые, голосовые, слуховые косточки набухают. И набухает, отекает суховая труба, ну и струховые косточки, я уже сказала. Охрипший голос. То есть это из-за того, что отекает и толщаются голосовые связки. Ну, это туннельные синдромы так называемые. То есть вот локоть, да, часто, особенно люди, которые много работают за столом или за компьютером, и руки, ну, в общем, держат на столе, вот зона локтя начинает болеть. Потому что там есть узкий канал, где проходит нерв, он зажимается и начинает болеть локоть, зона локтя, ну и э, кисть тоже не имеет и холодеет. Это тоже из-за э, понижения функции щитовидной железы. Это боли в суставах, это остеохондроз, это полиартроз, полиартрит. Все то связано вот с перераспределением вот этих. Хрящевых веществ из связок, из костей в хвоневую жидкость. Поражение нервной системы. Так как гормонов, которые активируют работу нервной системы, недостаточно, то возникает заторможенность, заторможенность понижение памяти, понижение мышления. И вообще состояние полусна днем. То есть как только какая-то пауза, человек начинает дремать вот, днем и с легкостью происходит засыпание, да? но не глубокий сон, а так полудрема, но при этом ночью тоже сон не глубокий, то есть состояние полудрема и днем и ночью, и человек вот чувствует себя постоянно невыспанным, вот, это боли в мышцах, особенно в мышцах голени, да? это плохая чувствительность, как бы недостаточная чувствительность в ногах, если невропатолог проверяет, при этом падают рефлексы, то есть они ну, как бы снижаются, снижаются рефлексы, развивается полинейропатия. Ну, также снижается слух, я уже говорила про... Э, э, да, про слух я говорила, хорошо. И также э, из-за... Э, плохой работы щитовидной железы недостаточно развивается депрессия. депрессии. И, кстати, огромное количество клиентов психиатрических клиник, у всех у них является, на самом деле имеется клиника гипотериоза. Клиника гипотериоза. Так, дальше. Поражение сердечно-сосудистой системы. Развивается быстро ишемическая болезнь сердца. Почему? Потому что повышается холестерин в крови и это быстро ускоряет развитие атеросклероза и развивается ишемическая болезнь сердца. При этом сердце будет редко биться, бронекардия это называется. И слабые удары, то есть низкий вольтаж при электрокардиограмме. Ну опять же мы говорили про отеки, ну, то есть слабость будет кровообращения, недостаточность кровообращения. Ну и давление тоже будет склонно к понижению, пониженное артериальное давление. Со стороны пищеварительной системы тоже происходит значительное нарушение. Э, увеличивается печень. Э, в печени на УЗИ, в печени, а также по желудочной железе будет жировой гепатоз и э, жировой э, панкреатоз. А вчера об этом говорили, да, наш шпикер э, Юрий Александрович рассказывал про жировой гепатоз и жировой панкреатоз. Да, кроме того, будет э, застой в желчном пузыре. Э, будет дискинезия желчевыводящих пути с тяжкими перегибами, же пузыря, э, склонность к образованию камней в желчном пузыре. Будет развиваться дискинезия толстой кишки, склонность к запорам. Будет понижаться аппетит, но при этом легко э, человек набирает вес, и ему очень трудно скинуть вес. Ну и другие пищеварительные нарушения. Это не единственное со стороны половой сферы тоже развиваются большие нарушения, связано с тем, что происходит активация эстрогена. Вы знаете, эстрогены это гормоны, которые первым делом вырабатываются у женщин, но они вырабатываются у мужчин. Просто у женщин их много, у мужчин их чуть-чуть. Да? Но вот из-за нарушения функции щитовидной железы вот активируется выработка эстрогенов, и из-за этого у женщин возникает дисфункция работы яичников, нарушение менструального цикла, болезненные месячные или с к маточным ну, кровотечением, вот такие метрологии, да? или наоборот скудные месячные, часто вообще пропадают месячные, то есть аменорея, часто из этого развивается бесплодие начинается развивается ну, поражение молочной железы, то есть мастопатия, а также часто, друзья мои, развивается мастодиния. Мастодиния, то есть молочная железа увеличивается, бывает асимметричное увеличение молочной железы, одна больше, чем другая, и эта, которая увеличена, она очень болит. На исследование никаких нарушений врачи не находят, ни на УЗИ молочной железы, ни на рентген снимках. Все нормально, кроме того, что она увеличена и болит. Вот, а причина это в дисфункции, недостаточной функции щитовидной железы. То есть боль молочной железе, вот это называется мастодиния. Ну и в тяжелых случаях бывает еще и выделение жидкости из, э, из сосков. То есть при надавлении сосков появляется такая волосоватая жидкость. Это тоже результат гипотериоза. Со стороны... Э, а у мужчин? Тоже, если у мужчины гипотериоз, развивается, то у мужчин набухает, э, у них нет молочной железы, да, набухают э, грудные железы, увеличиваются. Это тоже признак гипотериоза, увеличение, ну и голос становится не грубым мужским, а таким подобным на женский. Ну и так дальше, многие как бы признаки уменьшения количества тестостерона и увеличения количества эстрогенов. Ну и еще последнее, вот, как бы, чего я должна рассказать, это нарушение со стороны дермы. Дерма, дерма это кожа волосы ногти, то есть кожа словно от высыпания, фурункулез, волосы становятся тусклые, ломкие, выпадают, то есть облысение происходит. Выпадает не только на голове волосы, но еще и на брови, ресницы выпадают, выпадают волосы на, ну как бы, не волосы, но чем Э, волосики на руках. Э, вот. И э, такая кожа становится очень тонкой, очень сухой. Э, вот, и ногти становятся тоже тонкими и расслаиваются тонкие, и невозможно как бы их простить. При этом э, на, на ногах кожа становится очень твердой, гиперкератоз, пятки очень сильно отвердевают. Приходится часто делать педикюр. Да? Вот такие вот нарушения возникают, когда недостаточно гормонов щитовидной железы. Что же делать? Что же делать? Коррекция гипотериоза. Минздрав, то есть рекомендованные традиционные схемы лечения, это такие. Если нет своих гормонов, то надо что делать? На искусственные. Благо, что они синтезированы, существуют искусственные гормоны. И вы, наверное, от многих людей слышали про такие названия. Это, может быть, кто-то из вас тоже их употреблял. Это эльтироксин, тиреидин, тиреатон. Ну, в общем-то, много есть вариантов. Но вот это такие самые распространенные варианты. Но к чему это приводит? Если щитовидная железа получает готовые гормоны, ей не надо трудиться, да, то что происходит? Если все есть, зачем работать, значит можно и полениться. То есть щитовидная железа начинает вырабатывать своих собственных гормонов еще меньше. То есть реально гипотереоз усугубляется, вот, дозировка гормонов увеличивается, и в результате человек становится пожизненным как бы, тем, кто принимает пожизненно гормоны щитовидной железы. Но не только в этом проблема, а в том, что заболевание прогрессирует и усугубляется, добавляется новое нарушение щитовидной железы, не только понижение функции. Но есть и другой эффективный, естественный, природный или нутрициологический подход к решению этой проблемы. Все очень просто. Нужно просто накормить щитовидную железу. Чем? Мы с вами уже об этом говорили. Органическим йодом и микроэлементами. То есть первое средство это келп. Если есть просто гипотереоз, просто из гипотереоз, и нет э, других нарушений со стороны щитовидной железы, то просто вы нужно, принимать, э, нужно принимать келп более длительно не одну упаковочку э, как бы в полгода, а может быть две и подобрать себе ту дозировку, с которой вам будет комфортно. Возможно, это будет 4 капсулы в день. Можно выпить 3 капсулы утром, одну капсулу в обед. Вот. Можно сразу 4 капсулы утром, но вы вчера слышали, что лучше не злоупотреблять большими дозировками одновременно. Организм должен все это хорошо усвоить. Эти травы, они должны в нашей пищеварительной системе набухнуть и из них даже извлечься те ценные вещества, которые в них содержатся. Поэтому мне нужно грузить организм двукратным большим набором БАДов, а лучше разделить на 3-4 приема. И, то есть, первое, это органический йог. чем нужно накормить, и второе, чем нужно кормить это комплекс антиоксидантов. Мы о них уже говорили, это гриппай, защитная формула, заброза, перфект айс, и другие антиоксиданты, вы знаете, это витамин С, витамин Е, у нас их много, есть, много есть антиоксидантов. Теперь э, человек ничего не делает, у него есть э, гипофункция щитовидной железы, то есть э, гипотереоз но человек ничего не делает, или он пьет гормоны искусственно и больше ничего. И что дальше происходит? происходит дальнейшее снижение функции щитовидной железы и тиреотропные гормоны ее стимулируют и она начинает увеличиваться и появляется видимое увеличение щитовидной железы вот видите на картинке она уже не просто плохо работает она уже и плюс увеличена это называется зоб зоб это когда видимое увеличение щитовидной железы узлы то есть бывает этот зоб диффузным и узловым диффузным и узловым. При диффузном злобе она вся равномерно увеличена, а при узловом зобе это значит, что на фоне увеличения щитовидной железы появляются внутри и узлы узлы. Эти узлы обычно появляются во время или после критического периода, о которых мы раньше с вами говорили. Тут нужно быть очень внимательным, потому что узлы по своей природе иногда могут трансформироваться в злокачественные. Вы это знаете, да? И вы знаете, как выросла статистика онкозаболеваний щитовидной железы. Поэтому нужно, если есть узлы, раз в полгода проходить УЗИ-контроль. Раз в полгода. Причем желательно это делать на одном и том же аппарате, желательно у одного и того же доктора. То есть надо найти доктора, которому вы доверяете. И у этого доктора периодически проходить раз в полгода исследование УЗИ. Я хочу сказать, что вот эти узелки щитовидной железы, это шарики, наполненные вот этим коллоидом, наполненные жидкостью. И как любой шарик, вы знаете, вот он круглый, но вы его сдавили, и он стал продолговатым. Поэтому очень важно, и получается, что один размер вроде бы как увеличился. Поэтому очень важно правильно держать шею во время исследования УЗИ. Потому что вот он такой же размер, как и был раньше, но вы как бы повернули голову в сторону, получилось давление этого шарика, и один размер его увеличился, он не стал больше, объем его не увеличился, только один размер. И вы уже будете думать, что у вас узлы выросли. То есть это важно, правильно делать исследование УЗИ. Но в случае, если э, узлы щитовидной железы действительно увеличиваются, а это надо проверять, я вам уже говорила, раз в полгода надо делать УЗИ тем людям, у которых есть узлы щитовидной железы. Э, если они увеличиваются, если это явно происходит, то тогда нужно следующее исследование, это пункция щитовидной железы на атипи... исследование на атипичные клетки если возникают атипичные клетки или э, то вы знаете что делать что делать нужно при наличии атипичных то есть раковых клеток первое и не... необходимое и немедленное действие это удалить э, то место где находится вот этот атипичный узел сейчас уже происходит очень э, э, оперативное лечение э, как бы э, есть прогресс, то есть раньше удаляли полностью щитовидной железу, человек становился тяжелым инвалидом, потому что у него отсутствует щитовидная железа. И четыре вида гормонов, которые там производятся, просто они не синтезируются. И у человека идет грубое нарушение обмена веществ. Сейчас удаляем половину и четверть щитовидной железы. Сейчас есть как бы методики, когда делаются операции под микроскопом и так далее. Поэтому если при условии, если возникли атипичные клетки, то терять времени я не рекомендую. Вот не нужно думать, что есть какие-то чудо-средства, которые излечивают от рака щитовидной железы. Вот. и чем раньше делается операция, тем лучше последствия. Вы знаете там. Так, но э, э, вот это акценты при узлах щитовидной железы. Что же делать? Что же делать? Если узлы есть, если они новые, свежие то эти узлы при правильном подходе могут полностью рассосаться. Кстати, у меня тоже были узлы некоторое время назад, но сейчас у меня их нет, потому что они все рассосались. Вот. Если узлы старые и как бы мало, мало корректированные, то они просто перестают расти и часто они просто уменьшаются. Итак, что же тут нужно делать, чтобы э, блокировать рост? и, лучше, и способствует уменьшению или рассасыванию узлов щитовидной железы. А также что делать при диффузном зоме? Диффузном зоме. Первое. Это то же самое, что мы и говорили раньше. То же, что при любом гипотериозе. Это накормить щитовидную железу йодом и антиоксидантами. Йодом и антиоксидантами. Но так как здесь уже есть как бы узлы, есть увеличение щитовидной железы, то этого уже недостаточно, друзья мои, и нужно добавить некоторые очень важные продукты. То есть эффективно здесь э, включение в программу коррекции ячая или бердока. чай или бердок, вы знаете, это замечательные дренажные травы. То есть это травы, комплекс, вернее, бердок это монотрава, это корень лопуха, э, репейник. А ечай это комплекс трав, куда входит в том числе и лопух, но это очень хороший комплекс. Э, дренажных трав, то есть травы, которые выводят из организма токсины. И вы знаете, что Е-чай это средство эффективное при доброкачественных, при всех доброкачественных опухолях, э, то есть благодаря которым они уменьшаются. То есть ячай. Кроме того, омега-3, омега-3 – очень важный продукт, который эффективен при э, для, для снижения, для рассасывания, для уменьшения этих узлов. Омега-3, пьется это по... Да, я чай пьется 6 капсул в день, а, омега 3 капсулы в день. Вот. Ну и еще нужны белки. Белки. вы, вы же понимаете, щитовидная железа увеличена. Значит, что ей нужно? Больше стройматериала больше белка, и булина в том числе. Поэтому нужно давать либо пчелиную пыльцу, дозировка 2 капсулки в день, лучше тоже утром давать для 4 железы. Вот. Либо свободные аминокислоты, тоже великолепнейшая формула. И в зависимости от степени нарушений, это от 3 до 6 капсул. В день или вот наши замечательные новые э, порошковые смеси это Nutriburn или Smartmin у нас есть большой выбор белковых продуктов белок обязательно нужно тоже сюда включить ну и это то что реально как бы помогает щитовидной железе для э, устранения проблем энд, э, проблем зуба и вообще устранения узлов следующая тема аутоиммунный телиодин вообще субтитров А.Семкин